Под утро около 4-5 часов начались обстрелы непосредственно не арт обстрелы, а обстрелы наших блокпостов, чем помогала артиллерия, которая находится здесь рядом с нами, и непосредственно наша артиллерия, которая может достать помочь нашим блокпостам. По поводу перемирия тишины не стрельбы и всего вот этого, что сейчас требуется от ОБСЕ и всех организаций, которые пытаются регулировать этот процесс, я скажу, что соблюдается всю жизнь. С одной стороны, со стороны вооруженных сил Украины. так называемое ополчение Донбасса было заключено перемирие. Но некоторые полевые командиры, не так называемые боевики, не многие отказались. Сказали, типа, мы не подчиняемся тем властям, которые сейчас у верхушки ДНР. Поэтому нас обстреливают. Недавно выезжали, забирали пацанов 200 и 300 Тяжелых. Без рук, без ног, без голов. Они не соблюдают перемирие. Мы открываем огонь только в ответ. Иди сюда. Давай. давай.